Всех приветствую! Сегодня я покажу, как собрать универсальный пробник, которым проверять можно очень большое количество деталей. И одна из популярных деталей — это светодиоды. Они бывают различные, и я думаю, вы многие заметили, что, проверяя обыкновенным тестером, трудно определить, рабочий светодиод или нет. Также стабилитроны. Их еще труднее проверить обыкновенным тестером, особенно на какое стабилитрон напряжение. Этим тестером можно прозванивать светодиоды в различных устройствах, фонариках, прожекторах, светодиодных лампах и даже светодиодных подсветках телевизоров и мониторов. Я соберу этот пробник навесным монтажом, и вы увидите, насколько простая схема, и если кому она будет интересна и захочет повторить, вы уже можете собрать его в каком-то корпусе и потом использовать по назначению. Почему для этих целей не всегда подходит вот такой измерительный прибор? Потому что если мы ставим режим на прозвонку светодиодов, там чаще всего напряжение, которое подается на полупроводник, около 3 вольт. Для прозвонки одинарного светодиода это, как правило, хватает. Сейчас я покажу это на примере. Я беру светодиод, в одну сторону нет, в другую сторону он светится. Светится напряжение 1,8 вольт. Но для прозвонки вот такого плана светодиодов нам уже он не подойдет. Потому что чаще всего это не простые, а комбинированные светодиоды. И на каждом отдельном кристалле может стоять целая группа светодиодов. И 2, и 3, и 4, и больше. Вот как я беру, проверяю. Хотя я знаю, что здесь светодиоды все рабочие, но ни один из них не светится и ничего не показывает. И вот мы создадим пробник для проверки любых светодиодов. Что нам для этого понадобится? Нужен будет цифровой измеритель, вольтметр, и также DC-DC преобразователь повышающий. Но это в том случае, если вы будете использовать, допустим, вот такой аккумулятор. Это 18650 на 3,7 вольта. Ну, если вы будете питать это все от блока питания, то DC-DC преобразователь можно убрать. Итак, у нас будет как бы два схемных варианта. Один из них будет питаться от 3,7 вольта от аккумулятора, а другой от внешнего блока питания, на котором мы можем выставить нужное нам напряжение. Я расскажу и покажу оба этих схемных решения. Конечно, в корпус я это все оформлять не буду. Каждый уже, если захочет это все сделать, оформит так, как ему будет удобно. Эти все платки я получил с AliExpress из Китая. Недавно я об этом рассказывал. Если нужно будет ссылку, я дам ниже, потому что там все это стоит очень дешево. Так, давайте распечатаем. Вот наш вольтметр. Это двухпроводный вольтметр, но даже если бы он был трехпроводный, все равно для наших целей и задач он подходит. Сейчас я его проверю, потому что, как вы видели, я его только что распечатал и даже не знаю сам, работает он или нет. И наш вольтметр заработал 4,04 вольта на этом аккумуляторе. Он заряжен. Также желательно, если вы первый раз его открыли, его нужно проверить с нормальным мультиметром. И если что-то не сходится, здесь есть внизу подстроечник, и выставить это все по проверенному прибору. Давайте я еще посмотрю, сколько показывает мой прибор. 3,972. Да, нужно этот вольтметр слегка подрегулировать. И для нашего тестера понадобится еще один резистор. Резистор можно выбрать любой мощности, но сопротивление должно быть не менее 1 кОм, можно до 1,5 кОм. Вообще можете посчитать это все по закону Ома и равно У на R. Это будет наш токоограничивающий резистор. Итак, давайте соберем простую схему. Соберем первый вариант схемы. Он не автономный, он, конечно, требует блока питания, который подключен к источнику напряжения, допустим, сети 220 вольт. Ну а вторая схема наша будет питаться от автономного источника, от такого вот аккумулятора. Итак, схема очень простая, проще некуда. Наш блок питания, на котором выставлено примерно 20 вольт, можете и больше, там 25 вольт, можете чуть меньше, у кого сколько получается. От этого будет зависеть, насколько широкий диапазон у вас будет для прозвонки разных светодиодов, допустим, тех же светодиодных матриц, которые иногда требуют питания больше 30 вольт. Тогда нужно, конечно, использовать и более высоковольтный блок питания.
Да, и маленькая поправочка. Я говорил, что подойдет любой цифровой измеритель, хоть на 2 провода, хоть на 3. И вот я покажу немножко более сложный вариант у меня на 2 провода. Давайте посмотрим на вот эти вот две клеммы подключения. Это минус-плюс. И третье, здесь подключен третий провод, как правило, он желтый. И это является входом нашего измерителя. Что нам нужно сделать, чтобы из двухпроводного сделать трехпроводный? Если присмотреться, здесь вот стоит защитный диод и маленькая сопля, перемычка оловом. Ее нужно просто убрать. А сюда подпаять какой-нибудь проводок, который мы будем использовать для подачи замеряемого напряжения. Что я сейчас и сделал. Я сейчас уберу эту перемычку и подпаяю какой-нибудь проводок. И вот смотрите, что у меня получилось. Я убрал перемычку. Здесь ее уже нет. И подпаял проводок оранжевый. Сейчас испытаем. Питание мы, как видим из схемы, мы берем напрямую от блока питания. Значит, подключаемся вот сюда. Главное не попутать плюс с минусом. И как видим, теперь мой вольтметр показывает по нулям. Теперь нужно подать измеряемое напряжение. Я подаю. И у меня сейчас на блоке питания 12,5 вольт. И мой прибор показывает 12,5 вольт. Все правильно. Так, сейчас я соберу эту схему. Плюсовой провод, включаю резистор. И вот наша схема тестовая готова. Осталось только подключить измерительные наши щупы. Я подключаю. Проверить теперь ее легко. Если я замкну, показания нашего вольтметра должны упасть на 0. Все-таки должно происходить, все работает правильно. Сейчас я только увеличу питание до максимума моего блока питания и начинаю проверять. Беру нашу светодиодную матрицу, которую не проверил вот такой прибор. В одну сторону, в другую. Как видите, светодиод рабочий. Давайте посмотрим показания нашего вольтметра. 10,8 вольта. Что и удобно в этом измерительном пробнике, что он не только проверяет сам светодиод и показывает примерное напряжение. Эти светодиодные сборки, здесь по 4 светодиода. Им нужно около 12 вольт напряжения. Давайте теперь я также проверю светодиод, который я показывал раньше и проверял на вот этом приборе. 1,96 вольта. Светодиод также рабочий. Вот у меня еще одна лампа. Проверим на ней светодиоды. В одну сторону и в другую. Все работает. Смотрим, на какое напряжение у нас здесь светодиоды. Светодиоды подключены, как видим, параллельно по 2 штуки. И напряжение 2,74. И теперь при помощи нашего такого простого пробника мы можем понять, что на вот этой вот лампе светодиоды одинарные, здесь не комбинированные сборки, на каждом кристалле по одному светодиоду. Здесь сборки, здесь по 4 светодиода. И теперь я сейчас покажу и соберу другую схему, которую мы запитаем вот от такого обыкновенного аккумулятора. И при помощи DC-DC преобразователя повысим напряжение для питания для нужного нам. Я взял самый маленький DC-DC преобразователь, это HW668. И сейчас я спаяю простенькую схему. Остается подключить, как я это и сделал, и настроить напряжение по максимуму. Ну, допустим, пускай будет 30 вольт. Итак, наш тестер опять собран. Можем тестировать. Я сначала проверю на замыкание. Замыкаю по нулям. И теперь прозваниваю светодиоды. $2,69. Получилась очень удобная прозвонка. 11,4. И так же само давайте еще проверим обыкновенный наш светодиод 2,06. Все работает. Давайте еще раз посмотрим на схему. Схема, как видите, первый вариант простая, вторая немного сложнее, но также
Сложностей больших нету. Я думаю, собрать сможет ее каждый. Тут единственное, что добавилось, вот этот DC-DC преобразователь. Но он сразу же нашу конструкцию сделал автономной. Единственное, что здесь нужно поставить какой-то выключатель питания. Все это в корпус, и получится довольно неплохой компактный пробник. Надеюсь, что это видео вам понравилось. Если понравилось, не забудьте поделиться видео. Также подписаться на канал, если вы еще не подписаны. И всех с наступающим Новым годом и до новых встреч!